Тепло будет, Юра, солдат. Что-то вам волонтеры возят, или дрова, чем как грейской а, а как ночью? Нет, там ночью. Что Денис? Я с тебя. Коля дал твою телефон. Да, да, да. Он завтра. Э -э что мы будем делать? Заехать мы не сможем? Да ну, сможем, если только как -то. много? Пусть э, примерно 3 тонны дров. Э, Но ну, нам нужно еще на два блокпоста завезти. Поэтому немножко у вас вывозим, немножко везде развезем. Просто куда привезти... Ну и килограмм 100-150 картошка. Картошка нужна? Нужна, чего нужна. Красиво тут, да? Красиво. Али. подошли уже. Подошли. Я думал, что никого не было. Подошли уже. поговорили скинулись в чем нужда в принципе что пока сигареты да ну, сигареты, сигареты мы сейчас привезем топает? за сигаретами пойдем да что теплые какие-то да пока как бы на данный момент теплое что-то теплое что, -то. что, -то теплое. Да, что да, конкретно желательно ну, штаны да. теплые штаны штаны понимаешь, перчатки, ш... там шат... перчатки, да, перчатки, вот, шапки, да, перчатки. перчатки. Да, перчатки. Э, дело в том, что со штанами ж э, вопрос в чем размеры, размеры. А тут как... да, в принципе Сильнее. да, большие там, может еще одни штаны одел. В принципе, ну не сильно большие, ну видите, какие мы в принципе все. Ну а с продуктами Надежда. у вас все нормально, да, с а продуктами, да, да, вроде да. Медикаменты. Не голодаем. Ну, медикаменты тоже можно. Ну, да, вот это да. это. да, вот это же медикаменты. От, простуды, простуда, грипп. А, ну, вот Сейчас попыль. там у ребят да. есть что-то, дадим. А а ну, спирально стирально моющим. Или у вас тут проблем нет, вы там в казарме там постирались? Или... Ну, мы да. как бы сейчас мы, мы, не в казарме, не в палатках. Здесь не. у нас есть как бы вода сейчас на момент там вода. дают. А, вода. Ну, там да, вода теплая. вода есть. Порошок, да, мыло есть, порошок, да. Это у нас сейчас во второй машине это мы вам делаем. Значит, что остро необходимо. Ну, желательно то, что остро необходимо. Потому что мы уже этим давно занимаемся и люди, тем более конец сезона, уже люди с огородов ничего не зарабатывают. Все нет, нет. тяжелее и тяжелее, то, что остро необходимые перспективы вы от начальства не видите, говорите, будем напрягаться, будем подвозить или через полю как-то как Ну, в общем, Спасибо, Спасибо. Спасибо. В чем есть острая необходимость? Наши возможности ограничены, но в любом случае мы можем напрягаться идет время к зиме, я понимаю, что дрова ну, сейчас теплые вещи нам сейчас будут батальон уже выдавать. Полный да. зимний комплект. Mm -hmm. Штаны на всем телефоне, куртка на всем телефоне. на еще нема. Сейчас получим только на смену. Все мы там спонсоры у нас в штаб. Mm -hmm. ну, надо, надо. Mm -hmm. mm -hmm. стирающий. Есть, есть, есть. есть. Будет ну, хорошо да. помогает людям спасибо. Есть все. Это сейчас Вот тут так дует, тут так и видно. у нас. Есть. наши тут дальняя Дальность Сейчас... Коли есть наши телефоны, так что. Ну, все. все, пока. Все, спасибо, Удачи вам. Спасибо ну, короче, от ветра они защитят. И они недорогие относительно. Можно чуть-чуть тех, чуть-чуть тех. Ну да. 90 очков все ж не стоят одновременно. Например. Там каплю надо, один дешевий. Ну він, бля, стирає все. І голову, і труси. Та розберу ці хлопці, щоб тупори не сидять. Не вип'ють. Ну тут все, да. Це все ми поділили, там теж школьки завезли. Це от грипа на фезін. веточка, чесночок. Четвертое, какой месяц? Сентябрь. Сентябрь. Много ну, а вам дров с казачьих лагерей сюда цепарь. Цепарь, цепарь, кто Первый, да? Мы? Вообще никого не было. А что я обещал в Гурин, никто не звонил. А э. Гурин обещал, да? Ну, я лично звонил, когда вы на сессии, наверное, сидели. Помните, ну. может, вы на сессии будете или нет? Я Дмитрий на последней сессии был. Андрюха был на последней. Я звонил прямо на сессии. Они а, мало там какие ну, кашу, друга должны привезти на посты. Ну, никто ничего на сессии об этом не говорил, вопрос не поднимался. Может, ты звонил, да, я на сессии был, просто я тебя выслушал, да и все. Хотя я сказал, мы сейчас принимаем тут, с людьми поговорим, что на сессии все завтра везут. Ну, все так вызовут. Вот мне еще раз позвонили, как раз на другой день вы не позвонили. Ну, я їй не дзвоню, що буду звоню. Ну так зрозумісно. Напрашувався. Я раз подзвонив, сказав, будь. а напрашуватися я не буду. Садись, будемо бачиш. Ну а ви дрова откуда берете? Хто ну, привозить, це... чи Хто нічого не привозить? Ну, от нам часть привезла, по Доми на дрова їх, так? Ну ні, то ми так і палатки на пол. Ну, палатки на пол, то да, так. То... А це привезли, це не чорво не привезли. Ну і так підвозить, як по можливості в арміях. А каждый же пост. Надо надо до сам быть ну, вообще, ты нам звонил там, сигареты, медикаменты. Да, Что-то да, еще да. нужно, нет? А сигареты ты отдал? Да, отдал. А да, да, Тут это плохо, что -то. Не, ну что ты, ты, ты говори, ты, ты, ты а, ты а, ты скажи, а, а... надо кабель метров да. 200, у нас после бачки. Кабель, говори какой ну, просто это на, на лампочку. <связь> на лампочку. Да. да. ПВС два на полтора. И два плафона. Простые. Вот эти уличные <связь> можно, да? Да, или, да, Или, да, или да, прожектора. Нам интересно посмотреть, вы людям интересно. Поэтому, если можно, разрешайте. На выход. На выход. <связь> <связь> а так в старых щепи. Подожди, ты видишь? Не ну сними свои, давай сравниваем. Конечно, они такие Сними, сними свои. Да, да. Что, да. Немцы, немцы. Немцы. Так цена одинакова. Цена одинаковая. Цена один в один. Ну я кинешь нам. Ну, да. На, кожа тут, кожа тут. Это уже как зимний, считается. Ну да. Ну, так, ну все бегает в них жара в песках. Ноги не бачили даже в быть. Если по влаге ходишь, вот так можно продать просто. Полностью полностью, что это собаки ну, ну все, у меня с сухиновским меня ноги не потеют, так, как... Тут металл. -ха -ха -ха. металл. И подошва металл. А вот. и подошва металлическая пластина. Гвоздем не пробьет. Вот здесь металл. А кроссовок вам не давали? Ну, смотри. Какая информация? Прием. Собрали Шум депутата 16 тысяч. где кто-то рядом. Может. Это, на 4 тысячи они купили вам. Ой, наверное, нажал. Термобелье, носки, берцы. Да, да осталось 12, 12, ну 12 тысяч, От, ну, со слов поначалу, он был в Луганске и сказал, что очень нужны солдаты на кроссовках, ну, тем более они в вот, два раза дешевле. Тем более неизвестно, где они Не, ну, подходят это их водам, к я, нормальные берцы пели в Я задаю вопрос, почему вам вот Повезли куда-то в почему вам? Ну если уже купили, то, скажем, опустить тот вопрос, насколько они актуальны и нужны, я ну, и более рыбаки, да? не знаю. Ну почему вам кроссовки? Ну если положим. Мне расскажи по рациям поподробнее. Что у вас за проблема с рациями? Для чего он нужен? Ну а по минимуму сколько? Ну без штук. Без